В далеких краях жил безумный ирландский король. Не было равных ему в бою. Голыми руками он сносил голову любому, кто вызывал его на бой. Народ любил его за виски и зрелище. Да, много славных воинов пало от руки печально известного короля. Но в один прекрасный день над его головой появилась огромная тень. Это был орел, который прилетел сообщить ему о поражении. В диких краях, да в дивных местах, что Дагестаном зовутся, среди гор, которые ошибок не прощают, родился воин, легенда о котором дошли прямо до короля.